Всем привет! И сегодня я вам расскажу топ-3 странности, которые есть у моей проги. Погнали! Во-первых, у нее есть классный рабочий автозапуск. Смотрите сами. Ну а следующая странность заключается в том, что ты до сих пор не подписан на мой телеграм-канал, ведь там много интересного контента с этой прогой и не только. Ссылка будет в шапке профиля. Ну а следующая странность в том, что после 240 моя прога очень плохо разгоняется. Да ну нахуй! Думаю померить компрессию, подскажите, это здесь? Ну а в-третьих, моя прога очень современная, и искра здесь передается по блютузу.